Обряд на замужество. Вбить в порог своего дома гвоздь со словами: «Я, имя свое называете, в порог гвоздь вбиваю к себе». Либо здесь свое имя называете, если у вас нет суженого, либо имя того, кого хотите привлечь в свою жизнь. Суженого ряженого зазываю гвоздю в пороге стоять, а меня поскорей жениху за себя замуж взять. Ключ, замок, язык. Аминь, аминь, аминь.